première chose, les amis, à comprendre, quand on fait du business, quand on veut réussir, on cherche à avoir le moins de variables possible, d'accord? Le plus de choses fiables sur lesquelles il n'y a pas, c'est du constant, tu sais, il n'y a pas de variables. Когда мы начинаем бизнес, начинаем свое дело новое, то нам хочется в первую очередь, чтобы в нем было как можно меньше переменных величин, чтобы было больше того, что является стабильным, надежным, на что можно опираться, и чтобы это было обеспечено надежно, чтобы не было или как можно меньше было каких-то переменных факторов, переменных величин. Et quand on fait du network marketing avec une compagnie comme Jeunesse, je veux dire, la seule variable là-dedans, c'est И nous. когда мы занимаемся сетевым маркетингом с такой компанией, как Jeunesse, единственная переменная величина – это мы. Et croyez-moi, c'est déjà une grande valeur parce que dans beaucoup de business ou même beaucoup de compagnies, la seule variable, c'est pas la personne, c'est la compagnie, le plan marketing, les produits, la stabilité de la compagnie, etc., etc. D'accord? И поверьте, это уже дорогого стоит, потому что во многих других компаниях переменными величинами является не только сам человек-дистрибьютор, но и куча всего другого. И сама компания, и ее стабильность, и будет ли она здесь. И переменная величина – это также и план маркетинга, и доходы, и продукты, которые то есть, то нет, и так далее. Et alors, dans les business plus classiques, c'est encore pire, ces variables-là. А в классическом виде бизнеса это еще более, да, заметно. Еще больше этих переменных величин. Ça veut dire que dans Jeunesse, les amis, la variable, c'est pas le plan marketing, c'est pas les produits, c'est pas la technologie, c'est pas ceci, c'est pas cela. La seule variable, c'est vous, c'est moi. Это означает, что в нашем бизнесе, в Jeunesse, переменной величиной не является ни план маркетинга, ни продукция, ни сама компания, ни ее стабильность. Единственная переменная величина – это вы, это я. D'accord? Et le point clé le plus important, le facteur le plus important, l'outil le plus important à développer et à améliorer constamment, ключевой фактор и инструмент, который является самым главным, и над которым надо работать, и который надо бесконечно улучшать, c'est vous. Это вы. C'est moi, c'est la personne. Это вы, это я, это сам человек. D'accord? Donc, quand on est dans une compagnie comme Jeunesse, on est dans un timing excellent. Когда мы в такой компании, как Jeunesse, у нас просто восхитительный момент времени. Parce que c'est une compagnie qui est crédible et puissante. Потому что это компания, которая является убедительной, авторитетной, мощной. D'accord? Et en même temps, c'est une jeune compagnie. И одновременно это молодая компания. Okay. Imaginez Amway ou Herbalife quand ils avaient juste 11 ans. On a l'impression que c'était le début. Et ceux qui sont arrivés à ce moment-là, ils ont pu être au bon moment pour construire un grand business. Представьте себе Amway или Herbalife в тот момент, когда им было всего 11 лет. Те люди, которые были там в тот момент, это был для них действительно золотой момент для того, чтобы расти, развивать свой бизнес, делать взлет. D'accord? Donc, ça s'appelle être au bon endroit et au bon moment. C'est le cas pour nous. Это означает быть в нужном месте в нужный момент. И это так именно для нас сейчас. Mais ça suffit pas. Но одного этого недостаточно. Pour que tu crées le succès que tu veux avoir, c'est très important ça, mais ça suffit pas. Для того, чтобы ты построил тот успех, о котором мечтаешь, это очень важно. Но одного этого недостаточно. Il faut aussi que tu sois, ou que tu deviennes la bonne personne aussi. Надо также, чтобы ты был или стал нужным человеком. La bonne personne avec les bonnes actions, les bonnes compétences, le bon mindset, que tu deviennes cette personne. Нужным человеком с нужными действиями, с нужным мышлением, нужным образом мысли.
и поступков для того, чтобы ты стал таким человеком. Et c'est là où la formation du niveau qu'il y a avec ce que fait Eric Worre et des événements comme le GoPro virtuel de descente rentre en jeu de manière très importante. И вот тут такого рода обучение, как GoPro, виртуальный вариант, который проводит Эрик Worre онлайн, это действительно принимает очень большую важность. Les amis, moi je suis Eric Worre, je ne sais pas, depuis des années, peut-être depuis 6 ans, 7 ans, 8 ans, je suis ce qu'il fait et j'utilise ce qu'il fait. Друзья, лично я отслеживаю, прослеживаю то, что делает Эрик Worre, и следую его советам уже много лет, может, 6-7 лет. D'accord? Certains moments un peu plus, certains moments non, et puis j'y reviens parce que à chaque fois j'y trouve des choses qui même à moi, m'apportent et m'aident. В некоторые моменты больше, в некоторые моменты меньше, на регулярной основе снова возвращаюсь к нему. Потому что в том, что он говорит, есть такие вещи, которые дают очень многое, даже мне, постоянно. Et quand je vois ce que ça m'apporte à moi pour m'aider à mieux structurer, à mieux planifier, ce que je sais déjà, plus des nouvelles choses que je reçois. Когда я вижу, что это мне дает для того, чтобы лучше делать, лучше использовать, лучше структурировать в моих действиях то, что я уже знаю, да, как это мне помогает. Plus des nouvelles choses que j'apprends. Плюс все те новые вещи, которые я узнаю. D'accord? Quand j'ai su qu'il y avait cet événement qui allait être organisé en décembre, qui va être le plus gros événement online de formation jamais organisé dans notre industrie. И когда я узнал, что будет организовано вот такое вот событие в декабре, которое будет наверняка самым крупным из всех событий онлайн такого рода, когда-либо проводимых в нашей индустрии. J'ai partagé ça avec les leaders et j'ai dit, les amis, moi, je brûle d'envie que le maximum de nos distributeurs ils puissent avoir accès à ces formations-là parce que je sais, quand je vois l'effet que ça a sur moi, je vais imaginer qu'est-ce que l'effet que ça peut avoir sur chacun d'eux et donc sur toutes nos équipes, sur toute notre organisation. Я поделился с нашими лидерами, со своими лидерами. Я сказал, как бы я хотел, насколько я считаю важным, чтобы как можно больше людей, наших людей, могли участвовать в таком обучении, слушать такие мероприятия. Потому что, учитывая, насколько это помогает, насколько сильно это влияет на меня, я легко могу себе представить, насколько это может повлиять на тех наших людей. И насколько это будет полезно. Regardez, déjà pour parler d'Eric Worre, les amis. Уже, во-первых, чтобы поговорить об Эрике Worre. Sans répéter ce que vous savez déjà. Не повторяя то, что вы уже знаете. Les choses que fait Eric Worre en network marketing. Alors attends, je vais répéter. Eric Worre, avec le travail qu'il fait depuis une dizaine d'années avec GoPro, il a aidé toute l'industrie du network marketing à améliorer son image, l'image du network. Со всей той работой, которую Эрик Worre проводит в течение 10 лет с GoPro, он помог всей индустрии сетевого маркетинга подняться на совсем другой уровень авторитета и имиджа. D'accord? Il participe à vraiment de manière importante à l'amélioration de l'image de notre industrie. Он вносит вклад, очень большой, важный вклад в улучшение имиджа нашей профессии, сетевого маркетинга. Regardez, c'est le seul professionnel de network marketing qui a fait une interview avec le légendaire et l'unique Larry King. Смотрите, это единственный сетевик, который был на интервью, у которого брал интервью знаменитейший Ларри Кинг. D'accord. Il est le premier à avoir fait venir dans des formations de network marketing Tony Robbins.
Он был первый, кто привел на обучение, на школу в сетевом маркетинге Энтони Робинса. D'accord? Et les autres personnalités comme Magic Johnson, qui est une légende du basketball du niveau de Michael Jordan. И других личностей высочайшего уровня, таких как Magic Jackson, к примеру, который является... Non, Magic Johnson, pas Michael. Magic, все-таки жди. Magic Johnson, который является баскетболистом мирового уровня, такого как Майкл Джордан. D'accord? À Grant Cardone, à Sir Richard Branson. Грант Кардоне, Ричард Брэнсон. Et plein d'autres que je vais pas citer, les amis. И множество других, которых я не буду здесь цитировать, называть. Par exemple, cette fois, on voit qu'il y a une nouvelle personnalité qui a jamais parlé pour le monde du network marketing, c'est Sylvester Stallone. Например, в этот раз мы видим, что новый персонаж, новая знаменитость будет участвовать в GoPro. Такой человек, который никогда еще не выступал в рамках сетевого маркетинга. Это Сильвестр Сталлоне. D'accord? Je veux dire, ça, c'est l'image et c'est ce que l'on reçoit de ces gens qui sont au top du monde, les amis, dans leur domaine. Это имидж, и это высочайший уровень, топ-уровень всего того, что мы получаем от тех людей, которые стоят на вершине и являются топ в своей области. Parlons un peu plus vite, Irina. Okay, les amis, moi, je vous dis franchement, ces trucs-là que fait Eric Worre, moi, j'ai toujours rêvé que ça se passe en network marketing ou de pouvoir le faire moi, d'avoir des gens comme ça qui viennent parler à mes groupes. Mais c'est lui qui l'a fait. То, что делает Эрик Вури, это то, о чем я всегда мечтала и хотел бы сделать сам, для того, чтобы я мог организовывать выступления для моих групп, моих людей, таких личностей, таких спикеров, таких знаменитостей. И вот я этого не сделала, это сделал Эрик Вури. D'accord. Maintenant, les amis, en termes de network marketing pur. Теперь, друзья, в том, что касается чистого сетевого маркетинга. Écoutez bien ça. Послушайте это внимательно. Eric Worre Эрик Вури travaille, il coach autour de 300 leaders qui gagnent $1 million et plus par an. Работает и ведет, тренирует более чем 300 лидеров мировых, которые зарабатывают $1 миллион и выше в год. D'accord? Il coach, il travaille avec autour de 300 leaders qui gagnent $1 million par an. Он является наставником и тренером для более чем 300 мировых лидеров, которые зарабатывают $1 миллион и выше в год. Il travaille avec 10 leaders, d'accord? Il coach 10 leaders qui gagnent $1 million ou plus par mois. Он является наставником для 10 лидеров, которые зарабатывают $1 миллион и выше в месяц. D'accord? Et il travaille en formation, en coaching, etc. avec autour de 10 000 leaders qui gagnent $100 000 par an et plus. И в плане обучения он обучает, он работает более чем с 100 лидеров. Avec 10 000 leaders qui gagnent 100 000. Более чем 10 тысяч лидеров, которые зарабатывают $100 000 в год и выше. Ok, quand tu entends ça, когда ты слышишь это, tu te dis pas, mais ok, peut-être qu'il faudrait que j'arrête de me mettre une barrière avec un billet à $300 pour pouvoir avoir accès à une formation pareille. Ты говоришь себе, может быть, мне пора перестать представлять себе, что преграда для меня это $300, да, и это мешает мне участвовать в таком обучении такого уровня. Les amis, cette année, il n'y a même pas eu l'expo, il n'y a même pas eu les frais pour aller à l'expo. Друзья мои, в этом году даже не состоялся Всемирный экспо, и не нужны были расходы какие-то на это. D'accord, ok, oui, $100 pour y participer, c'est rien par rapport à d'habitude quand il faut aller quelque part, d'accord? Ну да, $100, чтобы участвовать в нем онлайн, но это вообще не сравнимо с теми ситуациями, когда надо ехать куда-то, чтобы участвовать. Moi, je vous parle franchement, les amis, hein, je vous parle, ok, comme si on était, en tête à tête, d'accord? Я буду говорить честно, открыто, так если бы мы с вами, друзья, сидели друг напротив друга, тет-а-тет.
Les amis, quand j'ai démarré dans le network marketing, mes 2 premières années, Друзья, когда я пришел в сетевой маркетинг, мои 2 первых года, j'ai fait la liste. я сделал список сейчас. J'ai été à Paris. Bon, là, déjà, pour moi, c'était déjà un truc d'aller en séminaire à Paris, d'accord? Я был в Париже. Для меня это уже было событие, да, поехать в Париж на семинар. J'étais en Hollande, В Голландии, en Italie, Италии, en Allemagne, Германии, en Angleterre, Англии. 3 fois aux États-Unis, 3 раза летал в США. d'accord? Dans mes 2 premières années de network marketing. В мои 2 первых года в сетевом маркетинге. La première année, ceux qui connaissent mon histoire, vous savez que je gagnais rien. J'ai commencé à gagner après 1 an. Первый год, как вы знаете, кто знает мою историю, да, я ничего не зарабатывал. Я начал зарабатывать, начиная со 2-го года. D'accord? Et quand j'ai commencé à gagner, les amis, c'était des revenus qui étaient, on va dire, autour de $1000 par mois. И когда я начал зарабатывать, это были такие доходы, ну, приблизительно там $1000 в месяц. D'accord? Mais à chaque fois qu'il y avait un événement comme ça, de la formation, et que mon sponsor, mon leader, il me disait ça, c'est super important. Il faut non seulement que tu y sois, mais que tu y sois avec une équipe. Okay, pour moi, il y avait même pas 1 seconde d'hésitation. Но каждый раз, когда проходило событие, важный семинар, мероприятие, и мой спонсор мне говорил, это очень важно, чтобы ты был там, и не только ты был на этом обучении, но как можно больше людей из твоей группы. Для меня вопросов даже не возникало, надо мне туда ехать или нет. Это точно, я ехал. Et c'est comme ça aussi que j'ai pu assister à un séminaire de Jim Rohn pendant qu'il était encore vivant. И именно таким образом я смог поучаствовать еще в семинаре, который вел Джим Рон в момент, когда он еще был с нами, еще был жив. Quelques années après, j'ai été, vous le savez, à un séminaire d'Anthony Robbins où c'était $2000 par tête. Через несколько лет после того я поехал на семинар Энтони Робинса, а билет туда, как я вам уже говорил, стоил мне $2000. Mais dans ma 4e année de network marketing, je suis monté à des revenus de $100 000 par mois. Pourquoi? Но на мой 4-й год в сетевом маркетинге я поднялся до доходов, которые были до $100 000 в месяц. Pourquoi? Почему? Parce que moi, j'économise pas sur mon développement. Потому что я не экономлю на своем развитии. Les amis, par exemple, dans mon iPhone ou mon computer, j'ai 150 ou 160 livres que j'ai achetés, que je télécharge, que j'achète sur Amazon, que je paye. Je ne cherche pas où on peut télécharger gratuitement. Je les paye et je les télécharge. C'est un petit exemple. К примеру, посмотрите, в моем айфоне или в моем компьютере, да, у меня там книг, электронных книг, может быть 150-160 штук, которые я покупаю, это книги по личностному развитию, которые я покупаю в Амазоне. Я не пытаюсь сэкономить, найти, где бесплатно скачать. Я иду, выбираю, покупаю для себя. Ce que je veux vous transmettre et ce que chaque leader veut vous transmettre, c'est une certaine mentalité, parce que c'est la mentalité additionnée aux compétences qui fait que tu vas créer les résultats et la vie que tu rêves de créer. То, что я хочу вам передать, это определенное мышление. То, что лидеры хотят вам передать, это определенный образ мыслей, да, менталитет. Так вот, когда вы к этому, к своей компетентности добавите нужный менталитет, это и приведет вас к успеху. Oui, mais on participe au training avec Serge, Eric et les leaders, c'est Bisplat. On participe au training de la compagnie qui, à part l'Expo Online, les autres, ils sont Bisplat. Да, но мы же участвуем во всех тренингах онлайн, которые проводят Серж, Эрик, топ-лидеры наши. Мы же слушаем их, мы обучаемся. Мы участвуем тоже на всех тренингах от компаний, которые идут регулярно, и которые тоже бесплатные, да, от всей компании, если не считать там большого Экспо онлайн. Мы же обучаемся, мы там. Okay. Et puis parfois, on se qualifie pour pouvoir assister à des trainings et on a acheté des gros packs aussi pour investir dans notre business.
Да и порой мы квалифицируемся на то, чтобы на особые тренинги также попасть. И к тому же мы купили большие паки, также спецпаки, для того, чтобы в нашем бизнесе быть. Oui, et c'est bien, et ça a de la valeur, et c'est indispensable. Да, и это правильно, и это хорошо, и это необходимо. D'accord? Mais ça, c'est ton business. Ça, c'est des choses qui te permettent de construire ton business, d'investir dans ton business. C'est une chose. Но это твой бизнес, это те вещи, которые позволяют тебе инвестировать, вкладываться в твой бизнес. Это одно. Maintenant, la question, c'est combien tu investis par an dans ton pur développement, d'accord? L'investissement pur dans ton développement pour t'améliorer en toi, pas ce qui fait partie du business directement. Но тут возникает такой вопрос. Сколько ты в год лично вкладываешься, инвестируешь в свое развитие? И не то, что касается бизнеса, то, что в рамках бизнеса, то, что тебе дается в рамках бизнеса, а вообще ты сам, да, как личность, твое личностное развитие, сколько ты инвестируешь в год в себя. D'accord? Pas simplement ce qui est gratuit, mais toi, tu vas chercher où, dans quoi investir pour ton développement, pour ton coaching, en plus de ce que tu as avec ton business et ta Не compagnie. просто, что ты получаешь бесплатно, а то, что ты ищешь, то, что ты пытаешься получить, купить ради себя, ради своего развития, ради своего роста. Да, лично ради себя. Не только то, что тебе в твоем бизнесе дается бесплатно, а ради себя, твои вложения в себя самого. Je vous donne un exemple. Eric Worre lui-même, Я дам вам пример. Эрик Вори сам. Actuellement, il investit dans son propre développement, les coachings qu'il a besoin pour se développer pour lui et sa femme, Marina. В настоящий момент он инвестирует в свое развитие, в коучинг, который ему нужно развивать, давать другим и так далее. Инвестирует это для себя и для своей жены Марины. Ok, autour de écoutez bien, Послушайте внимательно. un demi-million de dollars par an, 500 000 dollars par an. $500 000 в год. 500 тысяч долларов в год. Alors, à un moment donné, il investissait pas autant, mais il investissait, et puis il a grandi, ça lui a permis d'investir plus, et ainsi de suite. Mais il a commencé à investir dans son coaching. И раньше он инвестировал, может быть, не такие суммы, да, но он инвестировал всегда, и это и рос, да, и это позволяло ему расти в своем наставничестве, в своем уровне. Un autre grand exemple, mais au moins ça fait passer quelque chose. Другой еще дам очень большой пример, но во всяком случае это дает понять кое-что. Je pense que la plupart d'entre vous, vous connaissez LeBron James, qui est aujourd'hui une des plus grandes stars du basketball. Я думаю, большинство из вас, вы слышали, кто такой Брон Джеймс, который на данный момент является одним... LeBron James. Леброн? Oui, LeBron James. Леброн Джеймс, который является одной из самых больших звезд баскетбола в наше время. D'accord. Vous pouvez trouver ça sur Internet. Вы можете поискать это в интернете. Chaque année, il investit en lui-même dans ce qui concerne son développement à lui par rapport à ce qu'il fait. Каждый год он инвестирует в себя, да, в свое развитие в отношении того, чем он занимается. 1,5 million de dollars par an. $1,5 миллиона в год. La nutrition, son entraînement, sa préparation, le coaching, etc. Ok, autour, il investit en lui 1,5 million de dollars. Правильное питание, правильное психологическое поддержание, да, коучинг, ментальности поддержания правильной, правильная установка тренировок. Ну, в общем, в целом, да, в свое развитие он вкладывает $1,5 миллиона в год. D'accord. Alors, je ne suis pas en train de vous dire, même moi, je n'investis pas ça, bien sûr. Je ne suis pas en train de dire qu'il faut investir des sommes astronomiques. Mais toi, à ton niveau, combien tu investis dans ton pur développement? Я не хочу сказать, что ты сейчас должен такие астрономические цифры вкладывать в себя, но я задаю тебе вопрос. Ты
на своем уровне. Сколько ты вкладываешь в себя, в свое развитие каждый год? D'accord? Par exemple, au niveau de tout le monde, ça devrait être un budget de dire que tu sais quoi, par an, j'investis au moins 1000 $ dans mon développement, ma formation, mon coaching, plus de tout ce que je reçois avec la compagnie. На уровне каждого из вас, я бы сказала, обобщая, что это должно было бы быть около $1000. Вы могли бы твердо сказать, я где-то в год $1000 инвестирую в свое развитие, личностное развитие. Это параллельно с тем, что мне дается в бизнесе, параллельно с тем, что я получаю бесплатно, как обучение, тренинги в бизнесе. Но это тот коучинг, который я получаю, то, что мне нужно для моего развития и во что я вкладываюсь сам. Et à un moment donné, OK, tes moyens vont s'améliorer. Tu investiras 2000 par an ou 5000 par an ou 10 000 par an. Tu comprends? Parce que tout ça, ça se transforme en résultat. И в определенный момент это будет развиваться, расти. Ты сможешь вкладывать и 2000, и 5000, и 10 000 $ в год на свое развитие, тратя их, на свой коучинг. Les amis, c'est quoi qui a le plus d'importance, le plus de valeur? L'argent ou le temps? Друзья, что ценится выше? Деньги или время? Le temps. Время. L'argent, il va, il vient, et quand on sait en gagner, OK, ça vient. Деньги приходят и уходят, и когда ты умеешь их зарабатывать, они придут. Le temps, il ne revient pas. А время не вернуть. D'accord? Donc, quand tu investis dans ta formation pour développer plus rapidement ton mindset, ta confiance en toi et tes compétences, tu achètes du temps. Так вот, когда ты инвестируешь, вкладываешься для того, чтобы быстрее развивать свой менталитет, свои знания, свою компетентность, таким образом Oui? Oui, j'ai perdu l'idée à la fin. Et tu achètes du temps. Таким образом, ты покупаешь время. Tu gagnes du temps. Ça veut dire que tu raccourcis ta courbe d'apprentissage et donc de résultats. Ты выигрываешь время, ты укорачиваешь свою кривую, да, если мы так будем смотреть геометрически, математически, и ты сокращаешь свой путь к результату. Regardez les amis, $300, 297, ok, $300. Посмотрите, да, если мы округлим, вот эти $300. Par exemple, ok, qu'est-ce que ça représente? Что это представляет из себя? 8 cycles. 8 циклов. Ouais, j'ai noté 8 cycles. Вот я себе записал 8 циклов. Ce mois-ci, 3 nouveaux spécialistes en première ligne, $300. В этом месяце 3 новых специалиста в первой линии и $300. Chose que tu devrais faire même s'il n'y avait pas de bonus, parce que c'est ce qui va te permettre d'avoir du succès dans ton business, de développer des spécialistes en première ligne, d'accord? Это то, что ты должен был бы делать, даже если бы не было премии, не было бонусов, потому что это твоя работа, развивать новых специалистов в твоем бизнесе, в твоей первой линии. Tu démarres un nouveau partenaire avec un ambassadeur, $400. Ты подписываешь нового партнера, который берет амбассадор, и это $400. Et donc, il y a 300 dans ton ticket et 100 dans ta poche. Ну, значит, 300 тебе на билет и 100 тебе в карман. Okay. Ces $300, tu vas les dépenser, je ne sais pas en combien de temps, mais à un moment donné, tu vas les dépenser de toute façon dans des choses qui ne vont pas changer ta vie, qui ne vont pas aider, participer à la croissance de ton succès. Эти $300 ты потратишь. Они у тебя улетят на то, на это, непонятно на что, но не на то, что даст тебе сократить твой путь к успеху. Не на то, что разовьет тебя, поднимет тебя в этом бизнесе. Les amis, vous savez, ma conviction, ça a toujours été ça, et ça, c'est quelque chose que j'ai appris des trainings de Jim Rohn. Вы знаете, моей убежденностью всегда было вот что, и это такая вещь, которую я выучил на тренингах Jim Рона. C'est que quand tu veux faire du business de manière saine, ce que tu, entre guillemets, vends à quelqu'un, la valeur de ce qu'il reçoit doit être beaucoup plus grande que le prix qu'il paye. Если ты хочешь строить здоровый бизнес, то всегда то, что ты продаешь человеку, ценность этого должна быть выше, чем та цена, которую он за это платит. D'accord? C'est le même principe quand on parle d'un ambassadeur, d'un fondeur, d'un Power Lake Pack.
И это тот же самый принцип, когда мы говорим об амбассадоре, о фондерпаке, о поверлек-паке. Et là, c'est pareil avec ces 300 petits dollars. И здесь это опять то же самое с этими 300 долларами. Écoutez bien, les amis. Послушайте внимательно, друзья. En promotionnant cet événement et ces tickets-là, Промотируя это мероприятие и эти билеты, ni vos leaders, ni moi, ni Eric, on ne gagne rien sur ça. ни ваши лидеры, ни я, ни Эрик, мы ничего на этом не зарабатываем. Écoutez bien. Послушайте внимательно. Au contraire, ces 300 dollars, on préférerait que vous les investissiez pour acheter des packs dans le business, dans jeunesse. Наоборот, мы бы, может, предпочли, чтобы эти 300 долларов вы потратили на свои паки, покупая их в вашем бизнесе Jeunesse. Parce que oui, ça nous fait gagner de l'argent. Потому что тогда, да, мы на этом бы заработали деньги. Ça vous fait aussi gagner de l'argent à vous. И вам также это позволило бы заработать деньги. D'accord? Alors, quand on promotionne ça pour que vous investissiez 300 dollars, pas dans notre business, pas dans quelque chose qui nous rapporte directement. Так вот, когда мы промотируем нечто такое, куда вы должны будете вложить 300 долларов, и что напрямую не в нашем бизнесе, это не является вашими инвестициями в наш бизнес. C'est parce que je sais. Это потому что я знаю. C'est parce qu'avec vos leaders, on sait. Потому что вместе с вашими лидерами мы знаем, Que cet investissement et cette formation, ça va permettre à beaucoup d'entre vous de faire dans le futur, comment on dit, proche et à court et moyen terme, pardon, de faire dans votre business beaucoup plus de packs. это потому что мы уверены и мы знаем, что это инвестиция в такого рода обучение, это именно то, в такого рода развитие обучения, это именно то, что позволит вам в ближайшем будущем и более удаленном будущем, но сделать в вашем бизнесе гораздо больше паков. Donc, ça va vous aider à avoir plus de succès, à gagner plus d'argent. Et donc, ok, les leaders aussi. Vous comprenez le truc? Это даст вам больше успеха и больше денег, а значит и лидерам тоже. Вы понимаете, в чем тут дело? Les amis, il y a 2 choses ou 3 choses, mais il y en a 2 qui se ressemblent beaucoup pour avoir du succès, pour être un leader, un gagnant, un champion. Appelez-le comme vous voulez. Есть две или три вещи, но две особенно, да, которые позволяют человеку стать особенно, да, важны для того, чтобы человек стал чемпионом, победителем. Называйте это как хотите. Les compétences. Это компетентность. D'accord? Associée à un certain état d'esprit. Irina. Которая привязана к определенному мышлению, определенному образу мыслей. Les compétences. Это знание, компетентность. Plus la confiance en soi. Плюс вера в себя. Et c'est fini, t'es inarrêtable. И все. Тебя уже невозможно остановить. Il n'y a personne qui peut te retirer ça. Personne. Ты неудержим. Никто не может у тебя этого отнять. Faire du business, créer du succès en sport, en business, en network marketing, sans avoir confiance en soi, c'est très difficile. Строить свой бизнес, добиваться успеха, неважно где, да, в спорте, в бизнесе, классическом сетевом маркетинге, при этом не имея веры в себя, это невозможно. Donc, c'est à construire et à préserver. Tu dois protéger ta confiance en toi. Так вот, это надо выстроить, и это надо беречь, хранить. Ты должен заботиться о вере в себя, поддерживать ее. Et bien sûr, il y a plusieurs choses, mais ce genre de formation, comme il va y avoir avec ces 3 jours en décembre, и, конечно, есть несколько вещей, но такого рода обучение, какое будет проходить с GoPro в декабре, ça va venir
renforcer, protéger ta confiance en toi, faire grandir ta confiance en toi. Это укрепит, это поднимет веру в себя, твою веру в себя, Les compétences, твою компетентность, la vision, видение, les stratégies, стратегию. comment optimiser tout ce que tu sais déjà et tout ce que tu as dans ton business. Как оптимизировать то, что ты уже знаешь, и все то, что есть у тебя уже в твоем бизнесе. D'accord? Donc, les amis, vous savez, moi, comment dire? Moi, quel type de groupe vous voulez avoir? Так вот, друзья, какого типа группы вы хотите иметь? 5 minutes et on va terminer parce que je veux finir sur ces points-là, mes amis. 5 минут, и мы будем завершать, потому что я хочу закончить вот на этих пунктах. Les groupes qui gagnent, c'est les groupes où il y a des compétences et où il y a un certain mindset. D'accord? Группы, которые побеждают, это группы, в которых есть навыки, компетентность и есть определенное мышление, менталитет. D'accord? Et un groupe où quand il y a une promotion qui est annoncée comme ça par le plan, les leaders, un séminaire comme ça, et il faut acheter un ticket, il y a des groupes dans lesquels tout de suite il y a une dynamique d'achat des tickets qui se fait pas attendre. C'est immédiat. И когда объявлено такого рода события, такого рода обучение или семинар, есть группы, в которых сразу же мгновенно запускается процесс. Сразу же начинается покупка билетов мгновенно. Да, не нужно ждать, сразу же. В этих группах сразу этот процесс идет. Tous les jours, il y a 1, 2, 3, 4, 5, 10 billets. Pam, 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 pam. Каждый день покупается 2, 3, 5, 10 билетов. Идет. Et il y a d'autres groupes А в других группах où c'est pas comme ça. это не так. Ça veut dire qu'il y a un certain mindset, d'accord, à travailler, à changer. Quel groupe tu veux? Это означает, что нужно поработать над определенным образом мыслей. Какого рода группу ты хочешь? Regardez, je prends l'exemple dans Jeunesse et des groupes qu'il y a en Égypte. Смотрите, я дам вам пример из Женес. Группы, которые есть в Египте. Pour eux, c'est impossible pratiquement de pouvoir imaginer avoir un visa et aller aux États-Unis à assister au GoPro à Las Vegas. Для них это практически невозможно представить себе, что они получают американскую визу и летят в США для того, чтобы поучаствовать в семинаре GoPro. Et cette fois, grâce au GoPro virtuel, ils peuvent le faire. Donc, il y a déjà entre 5 et 10 salles qui sont en train de se compléter pour les groupes de jeunesse Égypte. Но GoPro виртуальный, для них это огромный шанс. Поэтому сейчас уже 7 или 10 частных залов на GoPro заполняются нашими Женес-дистрибьюторами с Египта. D'accord? Ça veut dire combien de personnes? Это значит сколько человек? Ça veut dire, ok, ça veut dire que, je sais pas, 2-3 000 personnes, distributeurs minimum d'Égypte. Это сколько? Это 2-3 тысячи человек, как минимум, из Египта. Jeunesse. Женес. Ok. Et pourquoi eux qui ne gagnent pas plus d'argent, le salaire moyen c'est $150 là-bas, pourquoi eux ils le font? Почему они, которые ничуть не зарабатывают больше денег, у них средняя зарплата $150 в месяц, почему они это делают? Ok, c'est un état d'esprit, ce que tu veux. Это просто образ мыслей, это настрой, чего ты хочешь. $300, que ces $300-là, ils vont pouvoir devenir $3 000, $30 000 par an, 300 000 par an. Эти $300, они смогут превратиться в $3000 в год, в $30 000 в год, в $300 000 в год. Ok, les amis, vous comprenez le truc? Друзья, вы понимаете, о чем я говорю? Et regardez, И посмотрите. j'ai dit tout à l'heure que Eric Worre travaillait avec 10 000 leaders qui gagnent $100 000 par an ou plus. Я говорил вам недавно, что Эрик Ворри работает напрямую с 10 тысячами лидеров, которые каждый зарабатывают $100 000 в год и выше. Si tu ne gagnes pas encore $100 000 par an, Если ты пока еще не зарабатываешь $100 000 в год, tu ne te dis pas que peut-être toi aussi tu as besoin de faire ça? ты не говоришь себе, что, может, и тебе тоже необходимо это делать? Ça veut dire qu'il y a déjà 10 000 distributeurs de network marketing qui ont, ok, ces 10 000-là, ils ont déjà acheté leur ticket.
Это означает, что есть 10 тысяч дистрибьюторов в мире такого рода. И эти люди уже купили свой билет. Je peux vous dire qu'il va y avoir, je ne sais pas, il va y avoir autour de 80 000 ou 100 000 distributeurs qui vont acheter un ticket. Je crois il y en a déjà plusieurs dizaines de milliers qui ont acheté déjà leur ticket. Я хочу вам сказать, что будет, может быть, 80 тысяч или больше участников, которые купят свой билет на такое событие. Уже несколько десятков тысяч купили билеты. Okay. Et toi? А ты? Ça veut dire que aujourd'hui, Это значит, сегодня il y a déjà des dizaines de milliers de distributeurs qui sont en avance sur toi. есть уже десятки тысяч дистрибьюторов, которые опередили тебя. Il ne faut pas s'étonner si parmi ceux-là, c'est ceux-là, les nouveaux, les futurs qui vont gagner aussi 100 000 dollars par an, et puis 300 000 par an, et puis 1 million par an. Tu comprends ça? Нечему удивляться, что, может быть, именно среди этих людей будут те самые, которые в ближайшем будущем и будут зарабатывать. Да, те самые 100 тысяч долларов в год и 300 тысяч долларов в год. Понимаешь? Donc, en achetant ton billet, déjà, tu te mets au niveau de tous les dizaines de milliers de distributeurs du monde qui sont en train d'investir dans leur futur. Так вот, купив свой билет, ты уже становишься сразу на уровень тех десятков тысяч дистрибьюторов со всего мира, которые сейчас инвестируют в свое развитие и купили свой билет. Vous savez, il y a un exemple qu'on utilisait beaucoup, un peu moins actuel, et pourtant il est super actuel. Есть один пример, который мы раньше часто употребляли, теперь меньше, а между тем он ужасно актуален. Vous savez, c'est la différence entre une grosse baleine et un banc de sardines. Это разница между большим китом и стаей сардин. D'accord? La grosse baleine, d'accord, c'est le temps qu'elle tourne, qu'elle change de direction, c'est lent. Большой кит, пока он развернется, пока он поменяет направление, это очень медленно. Et un grand banc de sardines qui représente peut-être la même taille qu'une baleine ou peut-être même plus. А большая стая сардин, которая представляет из себя, может, массу, да, в целом, такую, как кит, или даже больше. Okay. Pam, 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 pam. Ils changent de direction, ils sont réactifs, tous ensemble, super rapides. Они раз, быстро меняют, быстро реагируют, быстро, оперативно реагируют на малейшее движение, сразу меняют направление. Все вместе, они очень реактивны. Vous et votre équipe, vous êtes la baleine ou vous êtes le banc de sardines dans cette métaphore? И, следуя этой метафоре, вы и ваша группа, вы кит или вы стая сардин? Aujourd'hui, et particulièrement en network marketing, c'est pas les gros qui mangent les petits, c'est les rapides qui mangent les lents. В целом так, и сегодня это так, в сетевом маркетинге это не большие, которые пожирают маленьких, а быстрые пожирают медленных. D'accord? Donc, les amis, investissez dans quelque chose que l'on vous conseille parce qu'on sait qu'avec ça, c'est un investissement qui va vous faire gagner de l'argent, qui va vous rapporter de l'argent et des résultats. Так вот, друзья, инвестируйте сегодня в то, о чем мы с вами говорим, потому что мы знаем, что именно такого рода инвестиции в себя, в свое развитие, они позволят вам добиться успеха и добиться результатов. D'accord? Et on veut être le maximum ensemble à profiter de tout ça pour être sur la même page le plus efficace possible après cet événement. И мы хотим быть там, мы хотим, чтобы было как можно больше наших людей там, чтобы мы были на уровне, чтобы мы не отставали и чтобы мы следовали актуалиям, тому, на каком уровне все будет после этого события, чтобы мы не отставали. C'est le genre d'investissement qui va faire que, tu sais quoi, tu vas te retrouver à ce que 300 dollars dans quelques temps pour toi, ce soit même pas une demi-seconde de réflexion sur que tu les investis. Такого рода инвестиции, знаешь, к чему они тебя приведут? Что очень скоро ты окажешься на таком уровне, что для тебя вложение 300 долларов даже ни секунды ты не будешь задумываться, чтобы это сделать. Par contre, si c'est ton bloc pour une formation pareille, ça sera très difficile que tu augmentes ce que tu gagnes dans ta vie, dans jeunesse ou ailleurs.
Однако, если это будет для тебя блок, если это будет для тебя преграда такого рода суммы, то очень мало сомнительно, что это будут расти твои заработки. И не только в Женес, а вообще в целом в жизни, твои заработки. Investissons tous ensemble pour monter à un niveau supérieur, les amis, dans notre mentalité, dans notre confiance, dans nos compétences et dans notre futur. Давайте будем инвестировать, друзья, все дружно, все вместе в свой рост, для того, чтобы в те вещи, которые позволяют нам вырасти, в нашем мышлении, в наших навыках, в нашей компетентности, в наших знаниях, Notre confiance. в нашей вере в себя. Passer à un autre. Ok, les amis, je finis sur ça. Друзья, я буду заканчивать на этом. Si tu es là dans cette conférence Если ты здесь сейчас на этой конференции, parce que tu veux passer à un autre niveau dans ta vie, dans ton business, dans ton succès, потому что ты хочешь перейти на другой уровень в своей жизни, в своем бизнесе, в своем успехе, d'accord? Alors si c'est ce que tu veux, если это то, чего ты хочешь, ne réfléchis plus. Tu prends aujourd'hui ton ticket, tu participes à la dynamique de ton équipe avec ce ticket et ce séminaire. не думай больше, бери свой билет, покупай свой билет и инвестируй в свое развитие, в продвижение себя и своей группы на этом пути. Tourne pas autour du pot. Si tu veux, si tu es là pour avancer, si tout va bien, pas de problème. Si tu veux avancer, ok, tu prends ton ticket aujourd'hui. Не ходи кругами, не ломай себе голову больше. Если для тебя все хорошо, прекрасно, ты хочешь быть там, где ты есть, прекрасно, так и оставайся. Но если нет, то не думай больше, не ходи кругами, бери свой билет. Если ты хочешь большего. Deviens la bonne personne. Стань нужным человеком. Je vous embrasse tous très très fort. Je vous félicite d'avoir participé à cette conférence. Je félicite chaque leader qui a fait une intervention fantastique. Я вас всех крепко обнимаю, всех поздравляю, благодарю за участие в этой конференции, благодарю всех спикеров, всех наших лидеров, которые выступали до меня на этой конференции. Et ok, en avant les amis. И вперед, друзья. On grimpe. Идем, карабкаемся вверх. Пока-пока. Merci.